А я желаю в этом году счастья, здоровья и ликвидации украинской государственности. Я хочу видеть полное освобождение русской земли, Новой России от украинских натовских оккупантов. Вот это должна быть главная задача всех нас. Каждый должен вынести какой-то маленький ход, маленький вклад. Победа будет за нами. Справедливость всегда побеждает. И, собственно говоря, мы сейчас... з'являємося той страною, яка в світовому масштабі бореться з этим злом, котре довгі годы культивірувались. Як бачите, рік новий, а виклики то старі. І найбільший із них Росія, яка не припиняє тероризувати і руйнувати нашу Україну. Ну а її пропагандисти продовжують пробивати дно. Время не вибираємо, в якому живем. живемо, остаються двигатися далі. Хотя если какое да. движение и хочется сделать, то только сравнять это все с землей, э -э всю эту территорию. Охи не зараз на болотах. Тут так и хочется сказать, от и как их всех, что земля, то наша носит. Какие бы попытки ни европейцы или Трамп не делали мирного урегулирования, реальный конфликт закончится только капитуляцией Украины. Угу. Вот, поэтому нам придется идти дальше, потому что пока ну, вот условно говоря остановилась линия фронта. Все замерли. А вот от таких ударов дронов провокационных, кто защищен? Нет, конечно, мы же понимаем прекрасно, что даже если мы договоримся, они будут все равно это срывать. Да. 100%. Пока здесь больше подходят медицинские термины, рана должна быть полностью санирована, иначе будет дальнейшее заражение. Але на жаль, все ще носить. Ну і вони з ефіру в ефір розносять свою словесну отруту. Тож і в цьому році нам вочевидь доведеться руйнувати файка руперів Путіна. Ну і поки наші сили оборони стримують окупантів на фронті, ми звісно і далі будемо намагатися розбивати кремлівську пропагандистську машину. А може бути, і американське рукаводство відкрито заявляючи, о намірені управляти другою страною інтерес США. За в собственної конституції, починаючи словами Ми, народ Соєних Штатов» і начнуть на ділі признавать суверенітет інших государств, не займатися зміною неугодных режимов. Тож вітаю! Я Інна Набок. Ну і сьогодні я знову покажу вам, як біснується рупери бункерного, але вже через події у Венесуелі. Але спочатку нагадаю, що вони заявляли раніше. Це, так бы мовити, трошко архиву, чтоб ще больше усвідомити, как сильно им всем Кремлі зараз рвадах. Много публично не скажешь, ну давайте скажем так обтекаемо. Если бы не Россия, сейчас Венесуэла бы пылала. Вот я это совершенно ответственно заявляю. Мы много сделали для того, чтобы в Венесуэле мир сохранился, И чтобы сегодня Трамп позвонил и так, знаете, задушевно по братски поговорил с Мадуро. А почему? А потому что он понял, что играть с нами сейчас уже просто невозможно. Вот так вот. Обманывая, виляя хвостом, создавая какие-то схемы. Все, закончилось это время. Мы приняли решение, мы не дали американцам разнести Венесуэлу. Как мы это сделали? Ну вот когда-то об этом снимут фильмы, об этом напишут книги. Сейчас это секрет. Но поверьте, сделано блестяще, сделано людьми, которые получили реальный боевой опыт хоть ведения специальной военной операции. Сделано фантастически круто. И делали заранее, потому что была развета информация. И подготовились так, что Трамп тык-мык, вывел флот и понял, что этот флот утонет в ближайшие полтора-два часа после начала активных боевых действий. Просто утонет. И никакие ракеты его не спасут. И ничего это не решит. А тепер сталося те, що сталося, і заяви пропагандистів раптом змінилися. Але ж подивіться, як вони намагаються це запакувати і продати своїй невибагливій аудиторії московитів. То, що Трамп зараз продемонстрував всьому світу, Показує, що світ повернувся в середньовікові, просто з Wi-Fi доставкою піци і право сильного тепер вирішує взагалі все. І Трамп унизив не тільки віні. Своего. он mm. унизил весь мир. И самое интересное, что это унижение миру нравится. Mm. И мир готов его принимать, мир готов его кушать, мир готов с этим смириться. И мы должны констатировать новую реальность, эпоху постправды, когда все зависит не от того, что реально произошло в мире, а то, как к этому относится в Белом доме. Мы много спорили о том, что многополярный мир, точнее, многополярная эпоха мира наступила, что у нас теперь разные центры, разные полюсы. Да нет, ребята. Трамп всем все показал. У нас нет многополярного мира. Нам его предстоит строить, и необходимость его постройки ясно сейчас все, всем демонстрируется. Но объективно на текущий момент, на январь 2026 года, у нас жесткий однополярный мир, где американцам можно все, и они могут все, а весь остальной мир, включая и Китай, и нас, и Европу, мы, и Индию, мы должны умыться. І прийняти це як данність. до речі, тут не так важливо власне коментувати ось цю словесну діарею, як те, що свого часу Роснєфть, тобто Сєчин, вклали великі кошти у венесуельську нафтову галузь. Власне тіньова передача частини нафтової галузі росіянам була так би мовити платою за збереження режиму Мадуро. І зараз росіяни ж змішують російську нафту з венесуельською, яка також продається в режимі тіньового флоту. Ну Продають її в районі Індонезії, та й не тільки, а ще як нафту третіх країн. А те, що зробив Трамп, може ускладнити роботу російського тіньового флоту. Не зупинить, звичайно, як би нам всім хотілося, але ускладнить фінансові та логістичні ланцюжки. І звісно, московити ж це прекрасно розуміють, ба більше їм це ох як не подобається. Разбой в отношении лидера Венесуэлы, сопровождавшийся гибелью нескольких десятков венесуэльских и кубинских граждан, стал в глазах многих предвестником возвращения в эпоху бесправия и силового американского доминирования, хаоса и беззакония, от которого продолжают страдать десятки государств различных регионов мира. Для преступления цинично совершенного Соединенными Штатами в Каракасе, нет и не может быть никаких оправданий. Решительно осуждаем акт вооруженной агрессии Соединенных Штатов против Венесуэлы в нарушении всех международных правовых норм. В связи с подтвержденными сведениями о нахождении похищенного президента Венесуэлы Никола, Николаса Мадура и его супруги в США, а с сегодняшнего дня, как мы знаем, в Нью-Йорке, Предлагаем, призываем американського рукавостні немедленно освободить законно избранного президента независимого государства і його супруги. Але не воно єдиною. Бо звісно, кремлівські дуже чутливо реагують на зміни у верхівці української влади, оскільки як розумієте, це ж може впливати на напрям і динаміку переговорного процесу, а також оборону стратегію та навіть міжнародну підтримку України. Тому зараз на болотах не просто уважно стежать за останніми змінами в українській владі, які до речі стали наслідком великого переформатування політичного та силового блоку України, але й вражають своєю глибокою аналітикою. также мы видим и некий такой антикризис вот американцев, потому что нужно, так сказать, факт того, что это именно Англосак состоят за данной атакой беспилотников Камикадзе по резиденции Владимира Владимировича, нужно как-то вот сбить фокус, так сказать, и увести вот логическую цепочку куда-то в другое место, и поэтому вот уже Зеленский, судя по данным, которые приходят с Украины, уволил за эту якобы атаку конкретно лову СБУ пана Малюка. И таким образом мы видим, что вот пожертвовали, так сказать, пешкой в украинском вот филиале ЦРУ для того, чтобы прикрыть Трампа и прикрыть, собственно, вот такие агрессивные действия США. И с учетом того, что Соединенные Штаты Америки делают в последнее время, то подобная атака на резиденцию Владимира Владимировича, так как как раз именно четко в логике администрации Трампа сейчас идет на самом-то деле. И Очевидно, просто що у них не вийшло до целей, які вони перед собою ставили, такої та кайдронав, і, і це що до речі не все. Як вам наступні заяви? Бо як на мене, то от правда у рупорів бункерного знову істерика від безсилля. Бо дивіться, щось відбувається. Відбувається щось дуже важливе, а вони абсолютно ніяк не можуть на все це впливати. От і заявляють. Фрустрацию общественную, надо снимать какими-то яркими действиями, чтобы человек, который читает с утра новости по СВО, видел не только сухую сводку, но какие-то результаты, которые вот именно с обычной с человеческой точки зрения, вызывают какое-то определенное чувство удовлетворения от того, что вот все вот эта поддержка СВО, что вот эти определенные тяготы, которые откладывает война на наше общество, то есть они конвертируются не только в какие-то сухие цифры, но и какие-то вот такого рода и яркие действия, которые показывают, что да, наша страна сильна, наша страна побеждает не только вот каких-то э, каких -то сравнениях материальных потенциалов, но и какими-то яркими операциями. Тем более, что мы знаем, что страна у нас в значительной степени э, постоянно оглядывается на наш советский опыт, мы знаем, какие операции проводились во времена Советского Союза, особенно в плане ликвидации наших политических врагов. То есть, безусловно, запрос на это в обществе присутствует. У нас э, зачастую ставка – делалось вот именно на количество там уничтоженных целей, некие такие э, сухие цифры, которые зачастую не находят понимания у обычных людей, которые хотят видеть э, может быть что-то менее эффективного, но более яркого. То есть это не там, что где-то уничтожено там еще 100, 200, там 500 ВСУшников где-то в полях, где-то в посадках, которые умерли, которых там никто, собственно, даже и не видит. Но вот если прилетит там э, куда-то вот, по Банковой, по Владимирской 33, то это пока Якби ну если це дозволяє, знімати общественно фрустрацію от приїздя Просто, да, усталость то й не є буде накаплю. Як вам напишіть у коментарях? Ну а я ж підсумовуючи, нагадаю про головне. Ми з вами тут маємо можливість про все це говорити і все це аналізувати, бо наше військо продовжує боротися і стримувати окупантів на фронті. Тому давайте підтримувати збройні сили України. До речі, саме зараз. Тільки вони запорука надійного і справедливого миру. Тож долучайтеся до збору на буз для 90-го аеромобільного батальйону, який захищає нас з вами на Донеччині. Бо для хлопців цей бус потрібен не десь там потім, а зараз. І потрібен він їм для того, щоб довозити, вивозити. Та рятувати наша мета 425 тисяч гривень. І якщо кожен, хто зараз дивиться, задонатить по 10 гривень, то це буде вже дуже велика сума, яка наблизить цей збір до закриття. Тому, будь ласка, скануйте qr код який бачите на екрані, і долучайтеся, тому ви знаєте, маємо відправляти окупантів туди, де їм місце. Ну а ви ж бережіть себе і бережіть Україну. А з вами була я Інна Набок. Нагадую, побачимось у наступному випуску.